Найпоширеннейший побутовий прилад на кухне, який зібрав навколо себе найбільше міфів. Микрохвылева пич и сегодня, власне, у ней день Я как мама, у которой ребенку три года, иногда, конечно, пользуюсь в плане приготовки. Но в большинстве, как бы, вообще-то, я пользуюсь только разогревается тот или иной уже продукт. Це швидко, удобно. і насправді Анна робить все правильно. Живучи в 21-му столітті разом зі своєю донею насолоджується надбанням цивілізації. дуже цікаво, що там відбувається. І от кашка розігріта і готова до вживання. Хоча деяких людей бентежить твердження, що їжа після використання мікрохвилівки втрачає свою поживність. Не надо боятися мікроволнових Дуже багато різних пішут міфів. Известно из физики, из биологии одно, что микроволны, они не разрушают, не повреждают именно э, создавая какие-то мутагенные вещества. Насправді, будь-який процес приготування їжі призводить до втрати поживних речовин і вітамінів. Если мы берем микроволновку и ставим правильный режим, то есть мы можем, кроме того, дозированно хорошо отрегулировать нагрев пищи. То есть обычно на сковородке не всегда мы можем с помощью регулятора подогреть пищу. А что говорить про молоко для вашего малюка? Кстати, речи, микроволновые печи не е радиоактивными. Они так же, как и солнце и бугонь, просто нагревают ежу. Что происходит под воздействием этих микроволновых микроволн? Происходит воздействие их на молекулы воды, они начинают разгоняться, и происходит так называемое как бы, трение. И за счет этого образуется тепло, энергия и продукт разогревается. Лично я пользуюсь печью, так скажем, лет уже, так чтобы не сорать, 12. Ну, слава богу, я на себе лично, на себе не могу сказать, что как-то она вредна. Этот прибор, он действительно проходит специальную экспертизу, поэтому он продается в магазинах Дійсно розслідувачі інструкції, розумна експлуатація техніки принесе зручність і швидкість приготування. А ви тим часом будете насолоджуватися родинним щастям.